Всем привет! Мы продолжаем ретро-рубрику канала, посвященную обзорам различных масштабных моделей, выходивших в европейских журнальных сериях около 10 лет назад. И сегодня я вам покажу довольно интересный советский автомобиль ЗИС-102 Phaeton в голубом цвете. И эта модель приобреталась 2 или 3 года назад на распродаже в одном европейском онлайн-интернет-магазине. И за эту модель я заплатил 2 евро 95 центов. Это вполне адекватная цена с учетом того, что обычно в Европе журнальную серию продают за 15-20 евро. И эта модель продавалась без журнала и позиционировалась как изделие из серии «Культовые автомобили Польши». Правда, не был указан номер журнала, и я посмотрел в интернете, не нашел какой-либо информации, под каким номером в Польше выходила эта модель и выходила ли она вообще. И у меня такое ощущение, как будто это просто распродажа остатков из российской журнальной серии, и подобный автомобиль мелькал в серии «Автолегенды СССР лучшая» под номером 3 и был доступен в 2014 году. И тираж этих автомобилей составлял 175 тысяч экземпляров. Довольно серьезная цифра, и неудивительно, почему эти модели до сих пор не распродали. И также, по моим наблюдениям, многие старые российские журнальные серии встречаются в Европе на распродажах, так что если у вас в коллекции нету какого-то выпуска, следите за европейскими магазинами, там вы можете приобрести нужную модель за вполне адекватную цену. И также, если говорить об различных акциях в европейских магазинах, то зачастую те модели, которые встречаются на распродаже, впоследствии попадают в российские магазины по завышенным ценам. Тоже обратите на это внимание. И так как у меня к этой модели нету оригинального журнала, я вам покажу журнал от схожего автомобиля, только с закрытым типом кузова ЗИС-101А. И это модель из серии «Автолегенды СССР», и она была в продаже в декабре 2009 года и выходила под номером 22. Вполне хорошее изделие за свою цену, конечно, нуждающееся в доработке. Здесь по-хорошему нужно окрасить салон, добавить регистрационные номерные знаки, подкорректировать светотехнику, но за эту цену лучшего аналога вы вряд ли найдете. Есть аналог у Deep Models, он стоит намного дороже, это совершенно другая целевая аудитория. И также есть старые модели от мастерской Херсон Models, которые тоже стоят дороже, но сделаны не намного лучше, чем это современное китайское изделие. И давайте отложим модель, быстро пролистаем журнал. И здесь на лицевой стороне журнала есть фотография настоящего автомобиля в очень красивом белом цвете. И машина в белом цвете смотрится нарядно, но масштабная копия, я думаю, смотрелась бы не очень презентабельно, потому что обычно на журнальных изделиях все залито краской, очень много мусора в лакокрасочном покрытии, криво установленные детали и также пятна клея. И в этом плане выигрывают темные модели, они скрывают мелкие недочеты. На первой странице можно ознакомиться с технической информацией о том, как разрабатывался автомобиль. Есть фото настоящего автомобиля вид сбоку, также черно-белая фотография серийного автомобиля ЗИС-101. Далее следует фотография с товарищем Сталиным, который осматривает опытный образец. Машина, сошедшая с конвейера, также модернизированный автомобиль ЗИС-101А и события, которые происходили в стране в тот период. Далее следует кинохроника, автомобиль, который снимался в фильме «Подкидыш», также машина с какой-то современной выставки и указаны дальние родственники. Это Buick 90 Limited 1938 года и также Chevrolet Master 85 1939 года. И как раз здесь можно посмотреть, у машин очень много схожих дизайнерских решений. Но это не удивительно, все смотрели на американский автопром. Он, скажем так, задавал тон последующим
производителям, и, конечно, американская промышленность была самой мощной, а советская промышленность была на голову слабее, и удивительно, как такие машины вообще создавались в Советском Союзе. Далее следует плакат, который при желании можно повесить на стену, и фотографии различных агрегатов автомобиля. Можно посмотреть, как машина выглядела с рабочего места водителя, декоративные элементы, крышка лючка бензобака, и также есть фотографии заднего отсека и другие элементы, которые тоже здесь, судя по всему, были хорошо отреставрированы. И последняя страница – это техническая информация, схематический рисунок, число мест, максимальная скорость, снаряженная масса и другие варианты автомобиля. Это санитарная версия, спортивный автомобиль и ЗИС-101Б. И также здесь есть маленькая фотография автомобиля с открытым типом кузова, только здесь поднятый мягкий верх. И анонс следующего выпуска ГАЗ М20 Победа. Такую модель я тоже в свое время покупал в коллекцию и делал давно на нее детальный видеообзор. И давайте посмотрим на саму масштабную копию. Здесь упаковка от российского издания, информация на русском языке. И на нижней стороне упаковки также есть информация на украинском языке. Видимо, эта модель также поставлялась в рамках украинской серии «Автолегенды СССР». Правда, под каким номером, я, честно сказать, затрудняюсь ответить. Я за журнальной серией давно не слежу. И также интересный момент. Здесь указан состав модели. Это цинковый сплав 45%, поливинил 4%, пластик 48% и, скорее всего, это полистирол 3%. И как раз вы можете посмотреть, здесь пластика больше, чем металла. И это действительно так. Корпус сделан из металла, вся навеска, крылья, днище сделаны из пластика, из-за этого модель очень легкая. И здесь вполне нормальная покраска. Во всяком случае, на моем экземпляре не так много мусора в лакокрасочном покрытии и нету видимых пятнышек клея. И здесь черный салон из пластика, окрашенного в массе. Конечно, по-хорошему нужно окрашивать сиденья, дверные карты, также элементы на панели приборов. И, на мой взгляд, здесь чуть меньше рулевое колесо, чем должно быть на самом деле. Во всяком случае, у старых машин они были большого диаметра, потому что не было усилителей руля, и такое маленькое рулевое колесо мне больше напоминает какую-то спортивную технику. Также присутствует рукоятка переключения коробки передач, проглядываются педали на полу, дверные карты здесь тоже из черного пластика. Схематически изобразили рукоятки открытия дверей, также ручки стеклоподъемников. И здесь сложенный мягкий верх, он укрыт пластиковым тентом. И я видел также в свое время продавали наборы, и можно было докупить поднятый мягкий верх и сделать, допустим, конверсию. И, по-моему, такие детали продавались за 300-350 рублей. Это стоимость точно такой же готовой модели. И здесь мне не очень нравится, как сделана передняя часть. И если посмотреть на решетку радиатора, то отсутствует сеточка и просто отверстия залиты синей краской. И такое ощущение, как будто это какой-то чехол или бронелист, но никак не фальш-радиаторная решетка. Также здесь сделана примитивно светотехника, фары установлены не очень аккуратно, просматриваются черные точки от литника, есть место для установки регистрационного номерного знака, и также на переднюю часть установили небольшой маскот. Это хромированная деталь, и здесь красным цветом выделен флажок. Колесные диски вполне нормальные, также довольно хорошее качество хрома. В некоторых местах, правда, хром потерт. И проблема здесь покрышки. Они мало того, что, на мой взгляд,
немного переразмерены, они также очень плохо обработаны. Есть заусенцы, которые портят вид, и также на некоторых моделях со временем покрышка может оплавить обод колеса, так что тоже будьте внимательны. Я обычно на многих журнальных моделях резину храню отдельно и одеваю ее перед видеороликом или перед демонстрацией модели моим друзьям. Также здесь на задней части есть сеточка для багажа, фонари на хромированных ножках, они просто обозначены красным лаком, есть лючок бензобака в хроме и хромированный задний бампер. Днище у этой модели из пластика, выглядит тоже довольно примитивно. Схематически изобразили выхлопную трубу, раму, задний мост, переднюю балку, нижняя часть двигателя и коробка передач. И днище крепится при помощи двух крепежных винтов. Так что вот такая модель, которую можно приобрести в коллекцию. Конечно, на полку ее просто так не поставишь, нужно делать доработки, но за неимением лучшего это вполне хороший сносный вариант, который в целом довольно хорошо копирует образ настоящего прототипа. И пишите ваши комментарии, есть ли в вашей коллекции похожий автомобиль, покупали ли вы его, когда он был новинкой. Не забывайте поддержать видеоролик лайком, вступайте в мои группы в социальных сетях, ВКонтакте и Фейсбуке, жмите на колокольчик и также подписывайтесь на мой второй канал, там тоже регулярно выкладываются самые разнообразные видеоролики. А на сегодня это все. До новых встреч. Пока.